Дорожные работы. Дорожные работы. Факелом греет каток. На улице снег, а мы ложим асфальт. Это чисто русское явление. Во-во-во, там снег раскидывает, снег прям асфальт раскидывает. И хуем будет держаться. О, видал? На снежок, асфальт, лов. Бравые ребята. Эй. Очень много машин сразу с асфальтом. С асфальтом стоят? С асфальтом.